Всем доброго дня! Собрались мы ехать на рыбалку. Начал я собирать все вещи, начал собирать посуду, котелки и понял, что, как обычно, мы готовим пищу на костре, это не очень удобно. Нужно наклоняться, на крючках вешать котелки, цепочки, палочки. Ну, неудобно. И появилась мысль сделать переносной костер-кухню. И чтобы он был на уровне плиты. И основная вещь, бюджет этого проекта должен составить практически 0. Был найден около сарая барабан от старой стиральной машины и старые водопроводные трубы, которые в одну прекрасную зиму лопнули. Они не были выкинуты, они были соскладированы, и они как раз нам пригодятся в этом проекте. Из этих труб напилим части, из которых будем делать ноги. У нашего костра кухни будет 3 ноги. Мы отрезаем 3 куска по 70 сантиметров и 3 куска по 21 сантиметру. И у нас вот 21 сантиметр ребро жесткости у барабана. Сюда очень аккуратненько и хорошо влазит. Берем наш отрезок в 70 сантиметров. С каждого края отмеряем 15 сантиметров и ставим метку с одного края и с другого. Берем нашу заготовку и идем к прессу. По этой метке нам нужно согнуть трубу. Что нам для этого понадобится? Нам понадобится еще одна труба. Для того, чтобы у нас трубу не сплющило, я вовнутрь засунул квадратный профиль и еще одну трубу. Это будет у нас жесткостью, ребрами жесткости внутри, чтобы у нас эту трубу не сложило. Выставляем посередине. Труба, которая будет нажимать на нашу трубку, находится на метке. Сама труба находится посередине, прямо под домкратом. И мы начинаем давить нашу трубу. Давай, я же. Давай. Тут организовался помощник. Очень быстро. Давай. Пресс автоматический называется. Чтобы не измерять углы, на которые сейчас гнем, мы просто будем гнуть до максимума. Все, наша труба, которую мы прижимаем, уперлась в площадку. У нас угол четкий. Если мы будем гнуть следующую, мы будем гнуть тоже до площадки, и у нас углы будут одинаковыми. Получилась вот такая вот вещь. Сейчас с другой стороны трубы мы должны согнуть точно так же, только в обратном направлении. После пресса у нас получилась вот такая вот запчасть. Вот этот угол и вот этот угол у нас равны. Вот эта прямая и вот эта прямая, они параллельны. Это очень важно в нашей конструкции. Что мы дальше делаем с этой запчастью? С одной стороны режем трубу под 45 градусов и завариваем ее наглухо. Ко второй стороне нарезаем, вот это 10-я арматура, можно использовать 8-ю, 6-ю, какая есть на самом деле. У меня были кусочки, если видно, ржавые арматуры, остатки. Вот таким вот образом ввариваем. Этот конец точим. После обработки нашей детали у нас получилась вот такая вот красотища. С одной стороны мы сделали пил под 45 градусов и заварили. Просто для красоты, можно было оставить прямой, заварить как угодно. С другой стороны мы обварили арматуру и заточили ее, для того, чтобы она свободно втыкалась в землю. Одна запчасть у нас к ножке готова. Переходим к короткому отрезку трубы. С одной стороны мы ввариваем гайку, с другой стороны мы ее завариваем и привариваем маленький штырек диаметром М5. Вот что у нас получилось. С одной стороны у нас штырек диаметром М5 и заварено все. С другой стороны у нас варена гайка. У меня была шпилька и шайбы. Получился вот такой вот болтик, который удобно крутить, и у которого есть прижимная шайба, которая у нас вот так вот сюда закручивается. Итак, у нас есть 2 запчасти, которые необходимо теперь соединить. Приставляем вот таким вот образом и свариваем эти 2 части. Вот такая конструкция у нас получилась. У нас сварено, здесь еще приварены маленькие ушки из полосы. Примеряем ногу. Есть.
Уши нужны для того, чтобы у нас нога имела упоры, чтобы она не прокручивалась в разные стороны. Вот такая вот у нас получается конструкция. Мы доделали все ножки нашего переносного костра и собрали нашу конструкцию. Барабан вместе с ножками. Высота получилась прямо то, что надо. То есть вот я стою, если здесь стоит котелок как раз вот такого уровня, все это мешать, кашеварить и готовить, все будет прекрасно. Барабан. Какой модернизации он уже подвергся? Было вырезано дно. Именно у этого барабана оно было вогнуто вовнутрь. Это было очень неудобно. Оно было вырезано, перевернуто и посажено вот на такие вот защелки. И на одну петлю. Это очень удобно для высыпания золы и очистки нашего костра. Точно так же все это поднимается. И защелкивается. И у нас он готов к работе. И еще были приделаны две ручки с двух сторон, для того, чтобы это было удобно переносить. Осталось решить, что сделать сверху. Для начала нужно освободить больше места для большей плоскости готовки. То есть мы сейчас вот по этому канту обрежем весь верх. Вот такая штучка у нас вырезалась. Так как это нержавейка, я думаю, для чего-нибудь это еще очень даже сгодится. Отложим. Обработаем сейчас края, острые уголки. Сейчас все закруглим, чтобы все было аккуратно. Теперь у нас полностью открыто все для нашего костра. Я долго думал, может быть, от старой плиты решетку сюда положить или от барбекю какую-нибудь решетку положить. Но каны очень тяжелые, то есть там вес 5 килограмм, 5 литров воды, до 8 литров воды у меня каны есть. Вспомнил, что у меня сзади сарая в ведре я вот собирал кусочки арматуры. Вот 10 сантиметров, 5 сантиметров, неважно. Я просто туда и скидывал, потому что никуда они не были нужны. И тут я как раз про них вспомнил. Вот такая штука получилась. В чем ее супер удобство? То, что у нас вот эти половинки, они у нас открываются. Если у нас здесь стоит сковорода или котелок, мы можем абсолютно спокойно подложить дров. Что с этой стороны мы открываем, и с этой стороны мы можем открыть. Осталось проверить нагрузку, какую у нас выдержит эта решетка вместе со всей нашей конструкцией. Я сижу, почти лежу. Я вешу больше 70, даже больше 80, честно. Так что конструкция получилась очень крепкая. Так, два котелка у нас стоят. При этом эта половинка у нас открывается очень удобно. Абсолютно спокойно у нас помещаются 3 котелка, и этого больше, чем достаточно, ну, по крайней мере, в моем случае. И так как остановиться сложно в модернизации данной штуки, было решено еще сделать внутреннюю решетку. Для этого был сделан вот такой вот круг из арматуры 8, который ложится у нас вот таким вот образом. Скорее всего, к нему приделаю ножки, чтобы его поднять вот на такую высоту. И чтобы у нас ножки упирались в борт, который не открывается, чтобы эта штука стояла на бортах. Зола высыпается, а недогоревшие дрова остаются на решетке. Вот такую вот старую решетку от плиты нашел, потому что арматура у меня сейчас кончилась. И на вот этот круг из арматуры я ее сейчас распилю и наварю почаще этих полос. И из этих же прутьев сделаю ножки в борта. И останется только покрасить и, самое главное, испытать на местности. Начнем наши испытания. Покрасил верх огнеупорной краской. Низ покрасил, была апельсинка, покрасил апельсинку, чтобы было видно, чтобы ноги не поотшибать все. Сейчас быстренько собираем.
Видел, рыба плеснулась. Переворачиваем. Так. Теперь выравниваем. Внутренняя решеточка на ножках. Вот таким образом она у нас встает. Наружная решеточка. Все, у нас все готово для загрузки дров. Сейчас нарубим дровишек и зажжем наш костер, потому что уже вечереет и надо уже поесть, честно говоря. Незаменимая штука в походе. Сейчас у нас все разгорится, и поставим верхнюю решетку и каны с водой, и будем готовить ужин. После 1,5 месяцев эксплуатации данного агрегата по приготовлению пищи в походных условиях, в автопоходах, он показал себя с наилучшей стороны, как вы уже успели заметить. И жарили на нем на сковородке, и ставили по 4 кана, и все прекрасно было. И тут возникла потребность приготовить шашлык. У нас была только вот такая решетка, на которой мы разводили костер. Максимальная тяга, максимальный жар, и каны вскипали очень быстро, и все приготавливалось великолепно. Но на такой решетке приготовить шашлык, чтобы здесь были угли, не представляется возможным. Что было сделано? Мы оставили эту решетку с ножками. И была изготовлена вот такая вот штука. Кусок металла, насверлился дырок сильно, и 50-я полоса по краю. Сделаны вырезы для ребер жесткости в нашем барабане, и приварена ручка из 20-й полосы. Мы просто ее вставляем, она ложится на решетку, и получается идеальная высота под сетку для шашлыка. Все очень красиво. И теперь осталось, опять же, испытать теперь эту штуку, чтобы приготовить шашлык. Давай, давай. Молодец. Арматура, кочерга импровизирована. Наше блюдце, которое мы сделали, великолепно работает. Угли все на месте, тяга хорошая, ничего не упало. Борта из 50-й полосы великолепно, больше не надо, выше, чтобы они были. Все очень хорошо, сейчас чуть-чуть догорит, а мы пока будем утрамбовывать наш шашлык. Готово, давай. Молодец. Вот такая у нас получилась тарелка с углями. Теперь можем жарить. И у нас где пищи готовится. Мега ужин сейчас будет готов. Наш шашлык уже готов. Получилась штука великолепная.
и для приготовления пищи, и для жарки шашлыка. Осталось крышку только сделать, то есть и барбекюшница, чтобы она еще работала. В принципе, на нее даже можно поставить коптильню небольшую, даже коптить рыбу. То есть абсолютно универсальная штука. Если вы ездите на машине куда-то на рыбалку или в походы, обалденно удобная штука. А самое главное, то, что очень удобно все делать. И все находится на высоте, не надо сидеть на корточках. Оцените наше видео и напишите в комментариях ваши предложения по усовершенствованию, может быть, этой конструкции. И самое главное, отдыхайте больше на природе. Прекрасный воздух, вкусная еда. Всем удачи, добра, до встречи!